мы устали за эти дни, потому что за четвертые сутки мама она не могла нам помогать, потому что у нее была шов, она не могла вставать, тем более э, тройня — это э, большая растянутая живот, и, ну и трудности все, все были возникали, вот, поэтому мы с бабушкой все это делали. Но это огромная радость, хотя мы не, не разыпали ночь ночи, потому что все было сложно, есть, ну, учились, это мы учились этому всему, нас обучали и персонал больницы, вот, но э, несмотря на усталость очень счастливы. Благодарны. Ну, Богу и, и всем, кто принимал участие. А когда узнали вы, что вот тройные, что девочки, на каком сроке? Интересно, что Аня, ну, жена моя ее зовут Аня, mm -hmm. То есть мы также у нас и дочь будет Аня. И бабушка у нас Анна. И она забеременела. И мы смотрели фильм в серии BBC, Там говорилось о том, что показывали, как происходит э, двойни, как, ну, как клипка делится. Тройник, с сиамские Ну и рассказывали о тройне. Ну и женщина, которая пришла в больницу на УЗИ, и говорит, у вас будет не двойня. Ой, не один ребенок. Она будет, ну двойня, отлично. Нет, не двойня, не тройня. Ну то же самое слово слово было у нас. И я в это время был на работу, то ну, ронял все инструменты подручные. Ну не верил, сразу же хотелось им позвонить и рассказать. Ну, никто не думал, что с ним может это произойти. То есть мы не думали, что так будет. А на каком сроке узнали об этом? Э, две недели. Две недели уже на УЗИ видно, как сердцебиение у людей. У угу. вот. И уже было видно три плацента. Да. Уже видно было, как ну, трое, трое три зародыша. Круто.